Наша сегодняшняя беседа пойдет об удивительном государстве, которое также по праву можно называть наследником Золотой Орды. А что за музыка играет на фоне? Верно, это гимн братского Казахстана, ведь выпуск посвящен казахскому ханству. Поехали! Важнейшим этапом формирования казахской нации, казахской государственности является позднее Средневековье. Этническую основу казахской нации ряда тюркских народностей региона Центральной Азии и Евразийских степей, сложившихся в середине второго тысячелетия, кыргызов, узбеков, нагайцев, татар, каракалпаков и других, составили многочисленные разноязыкие иранские, тюркские, монгольские племена и народы от скифов, сарматов, саков, усуней, кангушей, гуннов, тюрков, тюргешей, агузов, карлуков, кимаков, кыпчаков до найманов, аргынов, кершев, конгратов, жалаиров, дулатов, мангытов и других этносов, обитавших в разные периоды на территории Казахстана и смежных областей. С историей этих народов связана в течение многих столетий эволюция государственности на территории Казахстана. Она развивалась здесь в дотюркское, тюркское и монгольское время. Тысячелетние геополитические и социокультурные контакты автохтонных и мигрировавших племен и народов евразийских степей концентрировались в значительной мере на территории Казахстана. Именно на этой территории в условиях тесного экономического взаимодействия населения обширных зон многоукладного хозяйства, кочевого и полукочевого скотоводства и оседлого земледелия, а также городской культуры, в ходе функционирования государственных образований саков, усуней и кангушей, западно-тюркского и тюргешского каганатов, государства агузов и кимаков, карлукского и кыпчакского ханств, а также в составе дериватов Монгольской империи Улуса Джучи и Чагатай определились основные узлы этногенеза казахской народности, политические государственные формы ее развития. Важную роль в развитии казахской народности и ее государственности в позднее Средневековье сыграли такие государства, как Моголистан, Ногайская Орда, так называемое государство кочевых узбеков или ханство Абулхайра и особенно в первую очередь Ак-Орда. В XIV и первой половине XV века стабилизируется этнический состав племен на территории Казахстана. Упрочивается общность этнокультурных черт представителей различных племенных объединений. За ними закрепляются определенные территории, сливающиеся в этническую территорию единой народности. Длительный процесс образования казахской народности в основном завершился в этот период. Формирование в XIV-XV веках целостного экономического региона на базе естественной интеграции областей со смешанной экономикой, кочевой, скотоводческой и оседлой земледельческой, а также городской, подготовило условия к объединению всех казахских земель в одном политическом пространстве, в одной структуре, в одном достаточной степени централизованном государстве – казахском ханстве. Казахское ханство имело, в отличие от упомянутых выше государств, его предшественников, широкую и прочную этническую основу, уже сложившуюся в казахскую народность. На данной территории были объединены в одно государство почти все тюркские роды и племена восточного Дашты Кыпчака. Это степные районы Казахстана. Житесау юго-восточного Казахстана и Туркестана, южного Казахстана. Казахское общество состояло из двух антагонистических классов. Класса феодалов и класса феодало-зависимого крестьянства и ремесленников. Феодальная эксплуатация осуществлялась путем взимания налогов и поборов, а также требования всевозможных повинностей и отработок. Особенно тяжелой была воинская повинность. Феодальная система была более характерна для экономически развитых земледельческих регионов, чем для степных районов. Там же, где преобладало экстенсивное кочевое и полукочевое скотоводство, общественная жизнь, социальные связи были опутаны патриархально-родовыми пережитками. Феодальные отношения развивались на основе феодальной собственности, землевладения. На юге сложились устойчивые формы феодального землевладения и земельной собственности. В степных районах феодальная собственность на землю при обширной форме землепользования находила свое выражение в праве феодалов распоряжаться кочевьями,
присваивать себе лучшие из них. Скот также был объектом частной собственности и средством эксплуатации. Верховным распорядителем всех земель в ханстве считался хан, разделявший их на улусы между султанами и крупными феодалами. Улус моголов возник в 1347 году в результате распада Чагатайского улуса на территорию современных юго-восточного Казахстана к югу от озера Балхаш и Киргизии, побережья озера Иссык-Куль. После смерти Чагатаида Казанхана племенная верхушка могольских родов принимает решение образовать независимое государство, центром которого становится владение племени Дуглат, называемое Манглай-Субе. Поскольку во всех татаро-монгольских государствах по традиции ханом мог быть только Чингизид, эмир племени Дулат-Пулачи во главе самостоятельного ханства поставил номинальным ханом 18-летнего Туглук-Тимура. Молодой хан для укрепления власти провел ряд реформ и ввел ислам. При его сыне Ильяс-Хаджа-хане в Моголистане нарастают центробежные силы. В Семиречии господствует Амир Дулатов Камараддин, младший брат Пулачи, а в Илийской долине и в Тарбагатае управляет Ингетуре. Помимо этого Моголистан тревожили соседи, а в 1377 году войсками Тимура был дважды разбит Амир Камараддин. К концу 80-х годов XIV века сложился политический союз правителей Моголистана с Ак-Ордой против Тимура. Борьба для Моголистана оказалась достаточно изнурительной, в результате чего государство распалось на уделы. Хан Моголистана Хизар-Хаджа вынужден был признать себя вассалом Тимура. В первой половине 15 века усилилась раздробленность ханства, и тимуриды продолжили притязать на Семиречье и Кашгарию. Хан перенес свою столицу из Алмалыка в город Турфан. Ханская власть упрочилась при сыне Хизар-Хаджа-хане Мухаммад-хане I в начале 15 века. При нем Моголистан стал независимым от тимуридов. Удалось вернуть земли в долине рек Чу и Талас. На время утихли междоусобицы. Середина 15 века ознаменовалась рассветом ханства Абулхайра, или, как его еще называли, государством кочевых узбеков. Именно с тех территорий в 1460 году откочевала значительная часть населения под предводительством султанов Кирея и Женибека. Подробные сведения о месте, времени и обстоятельствах возникновения первого казахского государства можно почерпнуть из рукописи Тарихи Рашиди, авторитетного историка XVI века Мирзы Мухаммада Хайдара Дулати. Также в том источнике впервые упоминается само название народа – казахи, а также объясняется, почему кочевники Дашты-Кыпчака носят такое имя. В том источнике говорится, когда Абулхайр-хан, правитель узбекского улуса в восточном Дашты-Кыпчаке, полностью подчинил себе степь, некоторые султаны Джучитской династии обонянием предусмотрительности почуяли веяние надвигающейся беды с его стороны и решили предотвратить ее. И с этой целью несколько султанов, Кирей-хан и Дженибек-султан и им подобные, с немногочисленным количеством людей, бежав от Абулхайр-хана, прибыли в Моголистан. Там они, Кирей и Дженибек, сперва бежав и отделившись от своего многочисленного народа, некоторое время пребывали в беспомощности и скитаниях. И их прозвали казахами, то есть вольный, свободный. И прозвище это закрепилось за ними. В своей книге Дулати рассказывал, например, о встрече казахского хана Касыма с правителем могульского государства в Кашгарии, где ныне располагается уйгурская автономия Китая. Той местностью правил султан Саидхан, и встреча случилась на берегу реки Чу. Тогда Кирей и произнес ставшую знаменитой фразу о казахах. «Мы, жители степи, у нас нет ни редких, ни дорогих вещей, ни товаров. Главное наше богатство состоит в лошадях. Мясо и кожа их служат нам лучшую пищу и одежду, а приятнейший напиток для нас – молоко их и от того, что от них произготовляется. В земле нашей нет ни садов, ни зданий, вместо наших развлечений – пастбища скота и табуны коней, и мы ходим к табунам любоваться зрелищем коней». Казах-узбеки в итоге остановились именно на тех землях, которые на столетия стали для них домом. Первым ханом нового ханства становится Кирей, но фактически
ханством управлял султан Женибек, который начинает войну против Абулхайра. В 1468 году хан узбеков выдвинулся со своим войском в сторону казахского ханства, но его планам не суждено было сбыться. Жизнь Абулхайра оборвалась, во многом определив будущий распад узбекского ханства. Женибек без боя захватывает всю территорию узбекской орды, кроме пресардарьинских городов, но уже при Бурундук-хане, сыне Кирей-хана, пресардарьинские города вошли в состав ханства. Таким образом, к началу XVI века казахское ханство распространило свое влияние на весь восточный Дашты-Кыпчак. Считается, что именно к концу XV века закончился важный этап в собирании казахских земель, в складывании территории казахского ханства. Казахские ханы в длительной борьбе с шейбанидами воспрепятствовали восстановлению их власти в рамках бывшего ханства Абулхайра. И Мухаммад Шейбани в 1500 году с частью подвластных ему кочевых узбеков ушел в Мавераннахр, где, опираясь на завоеванные им города южной части Туркестана, направил свои захватнические устремления на тимуридское государство. Следующим ханом казахского ханства становится сын Женибека по имени Касым-хан. При Касым-хане ханство достигает наивысшего расцвета. Казахское ханство усилилось настолько, что предприняло успешный поход на Ташкент. После этого вектор экспансии ханства сменился, и теперь врагом номер один стала Ногайская Орда, занимавшая территорию современного западного Казахстана. Касым успешно захватил ногайскую столицу Сарайчик в 1520 году, оттеснив Ногайскую Орду к Астраханскому ханству. При Касым-хане границы Казанского ханства расширились. Численность населения достигла 1 миллиона человек. Именно во время правления Касым-хана казахское ханство получило известность и политический вес на современной евроазиатской арене. В это же время Московское княжество устанавливает с казахским ханством дипломатические отношения. С тех пор казахское ханство стало известно Западной Европе как новое этнополитическое образование. Друзья, нам очень нравится ваша активность под видео, поэтому обязательно ставьте жесткий казахский лайк, подписывайтесь на наш канал и обязательно оставьте свои комментарии относительно этого выпуска. До следующей пятницы. Ассаламу алейкум, сау булгыз и до новых встреч. Пока.